громадську приймальню народного депутата України Андрія Білецького звернувся мешканець будинку за адресою маршала Тимошенка 5 з проблемою прориву каналізації. Оскільки комунальні служби відмовилися допомогти, це довелося робити в команді народного депутата України Андрія Білецького. Сьогодні ми завітали за цією адресою та вирішили дізнатися, чи все в порядку. Проблема була зв'язана з тим, що от в этом домі номер 5 по вулиці Тимошенка. был большой прорыв чем, как он называется? канализационной трубы, канализационной сети. Вы не представляете, что мы пережили. На протяжении двух недель не лились фекальные воды. Естественно, что мы обратились в домоуправление. Прежде чем обратиться в домоуправление, мы обращались в управляющую контору, мы обращались в городское хозяйство. Мы, в конце концов, обращались туда к Клычко. И я вам скажу, реакция абсолютно никакой. В конце концов, у нас лопное терпение. Мы написали письмо, с которым я пошел в администрацию. И мне повезло, что в это время я смог попасть и в приемную Белецка. Я вам скажу, то, что вот меня приняло ваша сотрудница. Я спросил, где сам наш депутат. Вот она сказала, где-то может быть там, на АТО. Я понимаю, что человек занят большими государственными делами, защищая государство. Но я не ожидал, честно говоря, что он отреагирует так. Буквально на следующий день сюда пришло три... Здравствуйте. Три сантехника, эти сантехники на протяжении трех дней устранили эту поломку. И в результате чего мы легче вздохнулись. Перестали эти адские зловонные запахи. Реакция была просто, за которую мало поблагодарить, а обнять надо его как боевого человека, что если не он сам, то его люди сделали то, что в течение двух недель не могла сделать. Вот удалось починить. Большое спасибо прежде всего Белецкому, его команде. Большое спасибо той девочке, на которую, честно говоря, я не понадеялся так. Но она, в общем-то, содействовала этому. Ну и вы, как люди, которые... Тоже докладывайте ему, как там что-то на его округе происходит. Поэтому я думаю, что мое мнение разделяют и другие. На за двух тижней у цепидвала стекала канализационные воды, что увориывало жахлливый смори танты санитарию. Якщо компетентні органи ігнорують і ваші скарги, звертайтеся в громадську приймальню народного депутата України Андрія Білецького.